Perva Ioana 4:5-6 стихи. 5-6 стихи. Первое послание Иоанна, 4 глава. Я считаю. Мы не спешим сегодня, не так ли? Господь нас доведет до дома. Он наш Господь. 5 стих. Они от мира, потому и говорят по-мирски. И мир слушает их. Мы же от Бога. Знающий Бога слушает нас. Кто не знает Бога, тот не слушает нас. Поэтому-то узнаем духа истины и духа заблуждения. Сегодня я хочу говорить о такой теме. Откуда ты? С какого духа ты? Задай себе этот вопрос. Ты очень знать, ты от какого духа ты получишь ответ сегодня. Откуда ты? Видите, если вы познакомитесь с одним человеком, которого вы никогда не знали всю жизнь, никогда не видели его, никогда с ним не беседовали, и никто вам ничего о нем не рассказывал. Может быть, вы встретились с ним на трамвайном остановке или в метро. И у вас завелось разговор. Через 5 минут или через 10 минут вы сможете узнать, что связан этот человек. Если он врач, по его разговору, по его словам, вы сможете очень быстро узнать, что этот человек имеет что-то связано или общее с медициной. Если вы разговариваете несколько минут с юристом или с политиком, не спрашивая, какая у него профессия, не зная прежде ничего о нем, вы сможете сразу гадать или догадаться, что это человек политик. А также, если вы разговариваете с верующим человеком, вы можете быстро знать, что он верующий человек. Если он, конечно, будет истинный, как он есть. Слова, которые исходят из уст человека, много нам может сказать об этом человеке. И Библия говорит, что на 5 стихе, они в миру, от мира, все остальные люди в этом мире, и я не знаю это сказать, это может быть твой муж, это может быть твоя жена, это может быть твоя мать, это может быть твой папа. Они от мира, потому и говорят по-мирски. И мир слышает их. Если ты хочешь знать, кто ты такой, вы здесь? Кого ты слышишь? Если ты хочешь знать, кто ты, я не говорю, куда ты ходишь. Дитя Бога ли ты, или дитя мира сего? Это независимо, ходишь ли ты в церковь или нет. Если ты хочешь знать, откуда ты, царство Бога, царство Божие или царство мира сего. Все то, что тебе надо знать, это себе задать 2 вопроса. Первый вопрос, кого ты слышишь? Кому ты слышишь? Радио, телевизор, газеты? В течение дня. Сколько минут, сколько времени ты уделяешь кому-то или тому-то? Сколько времени ты уделяешь Библии? Читай в своем разуме. Думайте параллельно со мной. Сколько времени ты уделяешь Библии? И сколько времени ты уделяешь телевизору или радио? Сразу понятно, кого ты слышишь. Они от мира.
I говорят по-виски, поэтому мир слышит их. Если ты слышишь те, которые говорят по-мирски, если ты слышишь те, которые от мира, Библия говорит, мирские слышат мирских. Мир слышит мирских. Если ты слышишь мирских, ты от мира сего. Боже, дай нам знать, кто мы такие во имя Иисуса. Дай нам знать, что мы не от мира сего. Дай нам знать, открой наши духовные глаза, чтобы мы начали разуметь и понимать, что у нас есть лучший дом. Мы идем в ту страну, которая была построена не человеческими руками. Мы идем в ту страну, где нету солнца, где нету луны, где нету звезд, но где Сын Божий сияет, как свет. Господи, дай своему народу понять, что есть где-то кто где лучше, где мы будем проводить всю вечность, не просто 70 лет, не просто 100 лет, не просто 50 лет, не просто 80 лет. Есть где-то, где мы будем проводить всю жизнь, и есть дом, который Бог готовит для нас там. Если ты это поймешь, ты поймешь также, что это абсолютно безнадежно, это абсолютно не нужно, это абсолютно не стоящая вещь слышать мира. Откуда ты, дорогой мой? И куда ты идешь? Они. Бог не дает определение, Бог не дает, что вот они, которые не ходят в церковь. Нет. Бог просто говорит они. Кто они? Вот мы выясним сейчас. Они от мира сего, кто эти от мира сего, которые говорят по-мирски. Два способа, как выяснить, кто ты, откуда ты и куда ты идешь. Кого ты слышишь? Во-первых. И во-вторых, как ты говоришь. Слышь себе. Вообще, слышать ты ли вы себя иногда? Удаляйте ли вы времени для того, чтобы только себя слышать? Как ты разговариваешь с соседом, как ты разговариваешь с работником, как ты разговариваешь с коллегом, как ты разговариваешь с братьями и сестрами, как ты самим собой разговариваешь. Слышишь ли ты себя? Удаляешь ли ты время только для того, чтобы себя самого слышать? Это тебе поможет, если ты это сделаешь. Начни себя выслушивать. Многие из вас, вы даже не поверите, что это вы. Потому что ты даже себя не знаешь. Ты думаешь, что ты лучше. Но слышишь себя, ты обнаружишь, кто ты на самом деле. Слава Богу за аппаратуру, которую мы приобрели. После проповеди вы можете сразу выкупать эти кассеты. Только ждать 5 минут. Вы можете приобрести по кассете. Поэтому ты будешь слышать еще раз. И выяснить. Способ выяснить, кто ты на самом деле. Многие из нас мы обманываем себя. Многие из нас мы просто живем лицемерие, мы даже это не знаем. Они от мира. Потому говорят по-мирски. Многие из вас, вы говорите по-мирски, не потому что вы хотите быть от мира. Вы говорите, я же хожу в церковь. Но вы говорите все при этом по-мирски. Вы поверите, что есть такие верующие, которые используют мирские слова. Есть люди, которые знают, что нельзя так говорить, но они специально используют мирскую лексикону. You know? Потому что это работа. Я нахожусь сейчас на работе. Или я теперь нахожусь с этими бывшими мирскими друзьями. Они не понимают, что я верующий. Я не могу говорить перед ними, слава Богу. Я не могу говорить с ними, аминь. Поэтому специально вы говорите как мирской. Библия говорит, что они от мира, которые говорят по-мирски. Если ты говоришь сегодня здесь, по церковному, по Божьему, и ты выходишь на улицу, ты говоришь по-мирскому,
Люди говорят, не страшно. Миру, ты тоже говоришь, не страшно. Тебе страшно, поэтому страх тебя преследует. Дети Божьи не говорят, не страшно. Что они говорят? Мы говорим Слово Божье, потому что Слово Божье говорит 1 послание Тимофею, 1 глава 7 стих, или это 2 Тимофея. Давайте посмотрим. Вы не помните все. 2 послание Тимофею 1:7. Говорит, ибо дал нам Бог духа небоязни. Твои друзья говорят, я боюсь, мне страшно, я не знаю, что будет со мной в этой стране, на Украине, мы не знаем, что будет, мы боимся. И ты говоришь, я тоже боюсь, я даже не знаю, если мой муж придет домой или нет. Я боюсь, может быть, мы не получим квартиру или нет. Я боюсь, может быть, мы потеряем ребенка или нет. Я боюсь, если у нас будет что-то кушать или нет. Не бойся, ты не получишь духа боязни. Мы не боимся, у нас нет такого свойства бояться больше. Мы избавились от страха. Библия говорит, мы не получили духа боязни, но мы получили духа силы. Люди говорят, что я слабый, я немощный, у меня ничего нет, у меня ничего не получится. И ты тоже начинаешь говорить, да, на самом деле мы такие слабые. Ты говоришь по-минской, если ты не знаешь, я тебе скажу сегодня. Если ты говорите таким образом, вы говорите по-мински. Посмотрите, это место Писания от Иоанна, 4 глава 5 стих. Библия говорит, они от мира, потому и говорят по-мински. И мир слушает их, понимает их. Но послушайте, как если человек от Бога. Библия говорит 6 стих, мы же от Бога. Если они от мира и говорят по-мински, что будет, если мы от Бога? Как мы будем говорить? Мы будем говорить по-божески, по-божьему. А что Бог говорит, это значит, мы будем говорить то, что Бог говорит. Если люди говорят, что не страшно, что Бог говорит? Бог говорит, нет, я тебе не дам духа страха, я тебе дам духа силы, будь сильным. Если люди говорят, я умру от голода, Бог это не говорит о тебе. Бог говорит, приходите ко мне, от Матфея 11 глава, 28, 29, 30 стихи. Приходите ко мне, все труждающиеся и обремененные, и я дам вам покой. Поэтому я не умру с голода. Бог говорит, что если он обеспечивает птицам небесным, которые не имеют разум, не имеют глаза, как я, не имеют руки, как я, если Бог им обеспечивает, что кушать и что есть. Бог говорит, тем больше я, тем более я. Бог говорит, что он заботится обо мне, лучше о птицах. Поэтому я не умру, Бог этого не допустит, поэтому я это не исповедую. Я не говорю, что я умру. Это мир говорит, что он умрет, но я не умру. Я буду жить, и я буду славить своего Бога. Я буду прославить его, и жить для него, и показать путь истины другим, чтобы они тоже не умерли. Как мир говорит. Мир говорит по-всякому. Я не знал, что будет со мной. Переживаю. Я знал, что будет со мной, потому что Бог пришел, чтобы дать мне будущность и надежду. У меня есть надежда, все будет хорошо. Сегодня может быть плохо, но я знаю, как бы темно не было ночь, наступит утро. Будет хорошо, потому что я верю в Бога. Бог делает все по-лучшему. Библия говорит, они от мира. Если ты хочешь отделить себя от тех, которые от мира, перестань слышать, во-первых, мирских. Во-вторых, перестань говорить по-мирских. Многие из вас, у вас нет других слов, чем только повторять то, что телевизор говорит. Потому что единственное то, что вы задержите у себя, это телевизор. Роза Мария и так далее. Или как у вас называют, Дикая Мариана, или как.
Jest wy budete słyszeć takie sztuki, jest takie jargon i gadosти słyszeć, wy nie будете знать, когда вы начнете говорить то же самое. Как эти несчастные, как эти измученные. Если ты будешь пытаться себе только Голливудом, ты только будешь такой же несчастливым, как Голливуд. Они от мира, пускай они останутся там. Единственное дело, которое у меня с ними, это их вытащить отсюда, сюда. Но ты пытаешься вот их материалом, как будто у тебя нету будущего, у тебя нету надежды, у тебя нету настоящего. Поэтому мы развиваем все Божье. Мы развиваем Божью музыку, мы развиваем Божье Слово, мы развиваем Божий театр, мы развиваем Божьи танцы, мы развиваем Божье прославление и так далее. Чтобы у тебя был альтернатив. Чтобы с утра до вечера ты мог решить служить Слову Божьему. Вы знаете что? Во время испытания, во время трудностей, только то, что у тебя внутри, только то, что чем ты кормил себя, выйдет наружу. Если ты все время кормил себя Слову Божьему, во время испытания, ты скажешь, я благодарю тебя, Господь, что ты способен разрешать все мои проблемы. Потому что ты знаешь Бога, ты кормил все это время Богом и Словом Его. Но если ты кормил только Мария и Девы, и это, как и так далее, и Милая Мария или Дикая Мариана, ты только будешь говорить, как она делает. Ты только будешь плакать, как она плачет. Ты только будешь делать то, что они делают. Если ты слышишь только мирских соседей, или рабочих у тебя на работе, или ты слышишь только людей, родственников, которые не знают Бога, родственники, которые несчастные сами, ты тоже станешь несчастным очень скоро. Они от мира, потому и говорят по-мирски. И мир слышит их. Кто слышит мирских? А ты кого ты слышишь? Некоторые из вас вы обманываете, но Бог знает вас. Принимай решение слышать, уделять больше времени тому, чтобы слышать Бога. Возьми Слово Божье. Если ты устал, ты читал Библию, покупай литературу вот здесь. Ради вас мы привозим эти литературы, мы переводим их и так далее. Чтобы вы могли накормить себя жизнью, а не гадостью, которые в мире. Ради вас мы записываем каждую проповедь здесь. Каждое прославление мы записываем. Песни. Потому что время придет. Очень скоро мы будем знать, что у вас есть. Видите, я вам скажу что-то. Очень важно, чем вы кормите себя. Многие люди приходят ко мне в офис. Когда я начинал говорить с ними, я начинал им цитировать Слово Божье, оказывается, они знают эти слова, но они знают только тут, в уме. Поэтому, когда проблемы приходят, они забывают эти слова. Ты знаешь, как тебя знать? Если ты живешь Словом Божьим, или ты живешь только видимым или окружающим миром, единственный способ знать, как ты живешь, чем ты накормишь, или чего ты полным, это только когда стресс придет, давление. Это как апельсин, или как апельсин, да? Когда вы можете не знать, что внутри, но когда вы жмите его, так, тогда вода потечет, сок потечет. То же самое с людьми, верующими. Мы можем ходить в церковь, аллилуйя, аллилуйя. Но как только что проблемы придут, тебя почнет. Тогда мы будем знать, что внутри, наружу все, аллилуйя, аллилуйя. Но нам не интересно, что наружу, чем ты одеваешься. Нам интересно, что внутри. Вот, поэтому Бог допускает, чтобы эти стрессы, чтобы эти проблемы, чтобы эти трудности, чтобы эти ситуации давили на тебя со всех сторон.
Потому что Бог очень слышит, и мир тоже должен слышать. И все должны слышать, что внутри. Если внутри пусто. И ты говоришь, о, Боже мой, я умираю. Все плохо. Я не могу. Тогда это значит, что ты только себя камуфляж. Вы знаете, что такое? Ты просто себя делаешь камуфляж. А внутри все по-прежнему. Но если все это время ты питаешься словом Божьим, литературой за литературой, литературой за литературой, музыку за музыкой, музыку за музыку, аллилуйя, проповедь за проповедь, видео, аудио, все. Когда что-то давишь оттуда, ты не скажешь, я не могу, ты скажешь, нет. Филиппийцам 4:13 там написано, что все могу в укрепляющем меня Иисуса Христа, я преодолю. Я побежу, я преодолю эту проблему, я переживу эту ситуацию, я переживу, и я буду славить Господа. Я знаю, что все содействует ко благу, любящим и призванным по образу Божьему. Все, чтобы со мной не случилось сейчас, все ко благу, потому что Слово Божье это говорит, Римлянам 8 глава 28 стих. Я знаю, что все будет хорошо со мной, потому что Библия говорит, что я не покину вас, и я не оставлю вас. Это Евреям 13 глава 5 стих. Я знаю, что Господь избавит меня, потому что Он говорит в Псалом 90, 15 стих, что я буду с тобой в скорби. Я избавлю тебя, и я прославлю тебя. Я знаю, что все со мной будет хорошо, потому что есть Бог. Библия говорит в Псалме, что Бог мой, который охраняет меня, Он не дремлет, и Он не спит. Я знаю, что Он видит мое положение, Он видит мою ситуацию, Он не спит. Нет, Он не прогулялся. Нет, Он не спит, Он не дремлет. Он избавит меня в нужное время. Я знаю, что праведник 7 раз упадет, но 7 раз и станет. Я знаю, что Слово Божье говорит, я знаю, что как бы плохо не было, свет придет, как бы темно не было ночь, утро придет, заря появится. Я знаю, что как длинно бы эта ночь не была, утро славное придет. Я знаю, что Бог мой избавитель, Бог моя крепость. Я знаю, что имя Господа, крепкая башня, праведник входит в него и спасется. Я знаю, что я спасен буду. Ты будешь говорить слово Божье за словом, слово за слово, слово за слово. Почему? Потому что это единственное то, что у тебя внутри. Потому что ты все время слышал Бога. Если ты не такой, ты должен подключиться к этому 21 дневному посту, чтобы менять всю структуру твоего дня или твоей жизни вообще. Чтобы ты перебрался на духовную сферу, чтобы начал кормить себя и питать себя чем-то полезным. Библия говорит, они от мира и говорят по-мирски. Вы знаете, что есть некоторые верующие специально меняются, специально отступают и говорят по-мирски тоже. Специально поступают по-мирски, потому что они хотят быть воспринятым обществом. Ага, слушай сюда, если это ты такой, который ты хочешь быть воспринятым миром, ты хочешь, чтобы мир тебя воспринял? Молодые девушки, которые начинают одеваться, как только трусы они ходят. Потому что они хотят быть принятым миром. Ты не знаешь, что этот мир и все то, что задержится в нее сейчас, все умрет, все уничтожится. А мы, люди, которые знают Бога, будут жить во веки веков. Молодые парни, ребята, которые хотят, чтобы им понравилось, чтобы влюбились в них девушки миряне, чтобы им понравилось, чтобы, как это говорит, понравится им. Чтобы понравится, ты начинаешь делать только раз в месяц, только перед друзьями, только за компанией.
Послушай, чтобы понравиться, да? Хорошо, понравится. Потом время придет, когда дьявол возьмет тебя за шею. И даст тебя кому тогда, куда ты тогда забежишь? Видите, написано, что мирские слушают их. Мирян. Мирские слушают мирян. Слушайте сюда. Многие из вас, вы хотите угодить некоторым людям миру. Вы хотите угодить мир. Вы хотите, чтобы мир слышал вас. Вы знаете, Библия говорит, что мир только слышит мирских. Это значит, если ты хочешь, чтобы мир воспринял тебя, ты должен стать миряном. Ты должен стать миряном. Уступи чуть-чуть от Царства Божьего, я только на минуточку в гости в миру. Однажды дверь закроется по тобой там. И будет поздно уже. Давайте откроем Иаков 4:4. Иаков 4:4. Иаков 4:4. Библия говорит, вы знаете, как Бог называет таких, как вы, которые говорят, я чувствую, только на работе я такой, только на работе я такой. Только при начальником я такой. Потому что я не хочу, чтобы он меня выгнал с работы. Я тебе скажу, как тебя зовут. Слышай, сам посмотри. Там написано у тебя тоже. Иаков 4:4. Давай посмотрим вместе. Посмотри в своей Библии, там есть. Не только я. Прелюбодейте. Прелюбодей. Ты прелюбодей. Прелюбодей и прелюбодейся. Бог говорит, что такие люди, которые хотят понравиться, чтобы им понравиться миру, чтобы мир им понравился, и чтобы их мир слышит их. Они становятся мирянами, нам немножко только. Бог говорит, вы прелюбодей и прелюбодейцы. Не знаете ли, что вражда с миром, дружба с миром, слушайте это внимательно. Не знаете ли, что дружба с миром есть вражда против Бога? Hello? Человек, слушай сюда. Не знаете ли вы, что дружба с миром это вражда против Бога? Он простит. Ты накопляешь. Накопляешь вражду против Бога. Тогда ты захочешь вернуться, ты не сможешь. Не то, что он тебя не примет, но ты просто не сможешь. Потому что тогда будет уже как это? Ты будет оковы. И ты будешь связан уже с миром. Ты хочешь порваться, но это так прочно так держит, это оковы. Потому что дружба с миром – это вражда против Бога. Итак, кто хочет быть другом миру, тот становится врагом кому? Богу. Поднимите ваши руки, пожалуйста. Те, кто хочет быть другом миру. Если вы хотите быть другом миру, поднимите ваши руки. Если вы хотите быть другом миру, поднимите ваши руки. И сразу же можно подняться и вернуться в мир. Значит, вы не туда попали. Потому что тут мы дружимся с Богом. А тот, кто же дружится с миром, он вражит. Он враждует с Богом. Откройте, пожалуйста, обратно 1 Иоанна, там, 4 глава. Мы читали 5-6 стихи, правда? Теперь давайте будем читать 4 стих. Дети, вы от Бога и победили их. Теперь
5 stih, 4 stih говорит, что дети, вы от Бога. И вы победили их. Это 4 стих, правда? Эй, одите спокойнее, хорошо? Не надо шуметь. Слава Богу. Дети, вы от Бога. И 5 стих говорит, они от мира. Мир слышит те, которые от мира. А вы, те, которые от Бога, Библия говорит, вы от Бога и победили их. Библия говорит, тот, кто Божий, а не тот, кто от мира, говорит как? По-мирски. И тот, кто от Бога, говорит как? По-божьему. Если человек говорит по-мирски, то от мира, правда? Если человек говорит по-божьему, он откуда? Он от Бога. Теперь давайте посмотрим, что Библия говорит об этих двух людях. Если человек от мира, мир его слышит. Он говорит по-мирски. Но Библия говорит, если человек от Бога, он говорит по-божьему. И Библия говорит, 4 стих, что те, которые от Бога, вы, дети от Бога, и победили их. Вы видите противовес? Видите противовес? Те, которые от Бога, и которые говорят по-мирски, они что делают? Побеждают. Есть пользу в том, чтобы всегда в твоей ситуации, в твоей обстоятельства, в твоей жизни всегда говорить по-божьему. Есть пользу в этом, потому что именно те, которые говорят то, что Бог говорит, именно те, которые говорят по-божьему, побеждают в этом мире. Ты можешь говорить по-мирскому, дьявол тебе даст маленькую победу. А потом дать тебе огромное поражение. Потому что написано, Слово Божье должно исполняться, Слово Божье есть истина. Если ты говоришь по-божьему, ты должен победить. Всякие проблемы миру ты должен победить. Ты должен победить всякие мирские идеи. Да, мир может тебя не слышать, но зато ты находишься в положении победы. Продолжай говорить по-божьему. Сохрани твое говорение по-божески. Потому что это есть время победы. Если мир тебя не слышит, слава Богу, это не время расстраиваться. Давайте откроем Евангелие от Матфея, от Иоанна. Евангелие от Иоанна, 8 глава. Хорошо, сначала давайте откроем 15 главу. Евангелие от Иоанна, 15. 19 и 20 стихи. 15, 19, 20 стихи. Если бы вы были от мира, то мир любил бы свое. А как вы не от мира, но я избрал вас от мира, потому ненавидит вас и мир. Поэтому это нормально. Быть невосприемлемым миру. Это нормально, если мир, кто-то, который еще не пришел к Богу, тебя ненавидит. Это нормально, не страшись. Не думай, что это странно. Не думай, что тебе не повезло. Не думай, что ты такой несчастный. Не думай, что он меня везет. Не плачь за это нормально. Поэтому готовься для этого, если наоборот, если тебя любит мир, значит, ты уже где-то скомпрометировался. Давайте посмотрим 20 стих. Помните слово, которое я сказал вам. Раб не больше господина своего. Раб не больше господина своего. Если меня гнали, буду гнать и вас. Если мое слово соблюдали, буду соблюдать и ваши. Поэтому
это еще не критерия, кого мир слышит. Кого мир слышит, это еще не то, что они преимущественны. Если мир слышит одного человека, это еще не значит, что он прав. Если мир слышит кого-то, это еще не значит, что тот человек лучше. Мир слышит его, чтобы только его потом, в конце концов, поставил в сети. Но мы это знаем. Поэтому мы знаем, что мы, дети от Бога, и вы победили их. Я хочу оставаться в этом положении победы. Поэтому я не могу идти на компромисс. Поэтому я не хочу, чтобы мир меня слышал, только если они услышат голос Божий и придут к Богу. Я не хочу, чтобы мир аплодировали за меня. Пускай они ругают меня, но я знаю, что кто смеется последний, то лучше смеется. Поэтому перестаньте во имя Иисуса, я прошу вас. Именем Иисуса перестаньте говорить по-мирски. Потому что это показывает, откуда вы. Примите решение сегодня твердое. Разыскать Слово Божье. И начинать говорить то, что Слово Божье говорит о вашей определенной ситуации. О вашем положении в это время. Перестаньте говорить то, что соседи вы слышали от соседа или по телевизору, или читали в газете. Начните говорить, что Бог говорит об этом. Начните продолжать себе задавать вопросы. Тем больше вы задаете себе вопросы, тем больше вы будете искать ответы в Библии. И если вы будете искать ответы в Библии, вы найдете. Если вы не найдете по Библии, слушайте проповеди. У нас здесь есть сотни, но, может быть, десятки проповедей. Слушайте по темам. Выберите тему, которую вы хотите слышать. Но примите это решение твердо, что я больше не буду говорить по-мирски. А если ты не хочешь говорить по-мирски, это значит, ты перестаешь слышать мир. Подошел свою жизнь. Начни слышать твоего отца. Не будь блудным сыном. Будь послушным сыном. Аминь. Будьте послушны Богу. Библия говорит, мы говорим по-божьему. Как же Бог говорит? Интересный вопрос. Давайте, пожалуйста, откроем 2 послание Коринфянам. Очень интересно. Я начинаю проповедовать. 2 Коринфянам 4 глава. 2 Коринфянам 4 глава. Вы можете читать 6 и 13 стих. В 6 стихе Библия говорит здесь, как Бог говорит. Потому что, дорогой, если ты хочешь говорить по-божески, алло, если вы хотите говорить по-божески, вы должны знать, как Он говорит. Вы хотите быть похожи на Бога, вы должны знать, как Он выглядит. 6 стих. Потому что Бог, повеливший из тьмы воссиять свет. Из тьмы Бог повелел, чтобы свет появился. Бог есть такой Бог. Из ничего Он повелевает, чтобы что-то возникло. То есть Бог, отметьте себе в тетради или в вашей памяти, Бог действует в миру невидимом. В измерении ничего нет. В измерении невидимое измерение. Бог действует в измерении, когда ничего нет. То есть Бог есть тот Бог, как Он говорит. Он призывает. Слушайте, Бог призывает всегда несуществующее. Он называет несуществующее существующим. Он слышит, Он говорит от Духа, чего-то, которого нет. Он не говорит то, что существует. Слушайте меня. Бог видит, что тьма существует. Но Бог не называет тьму по имени. Бог не называет тьму. Бог не называет то, что существует. Бог называет, наоборот, противоположность того, что существует. Бог называет свет. Бог, Библия говорит, что и Римлянам 4 глава, что Авраам имеет такой же Дух Божий. Он научился у Бога. И он, Библия говорит, призывал и назвал несуществующее как существующее. Вы здесь? Бог так работает.
Bóg tak gawarit. Biblia говорит, вы от Бога. Поэтому говорите по-божьему. Если вы хотите говорить по-божьему, Бог, вы должны знать, Бог всегда говорит то, что не существует. Он называет то, что не существует, как существующее. Если у тебя есть болезнь в теле, то, что у тебя не существует, это что? Это исцеление, у тебя нет. Это у тебя отсутствует исцеление. Поэтому ты больной. Библия говорит, Бог называет несуществующее существующим. Поэтому, когда ты больной, ты называешь здоровьем вместо болезни. Если ты бедный, ты называешь деньги. Ты призываешь деньги, ты призываешь материальное изобилие вместо нищеты. То есть Бог говорит так. Он говорит именно не призывая несуществующее. Действительность. Поэтому, если у тебя чего-то не хватает, если ты страдаешь и не можешь из-за чего-то, посмотри то, что ты хочешь. Посмотри то, что Слово Божье говорит об этом. Посмотри то, что твой дух хочет. И назови то, что ты хочешь. Призови то, что ты хочешь. Говори того, что ты хочешь в действительность. Говори, призови это в реальность. Ты можешь это делать? Бог нам, всем детям Божьим дает это право. Если твой сын неверующий, призови веру в нем. Говори, я провозглашаю его спасением. Я провозглашаю его проповедником. Я провозглашаю его праведником. Если у тебя рак, ты говоришь, я не признаю рак, я признаю здоровье. Если у тебя пустота, ты говоришь, нет, я не признаю пустоту, я, как Бог, называю несуществующее, как существующее, я призываю изобилие. Почему мы можем это делать? Потому что, давайте посмотрим 13 стих, той же главе, 13 стих. Но, мы видим, какой дух Бог говорит. В 6 стихе мы видим, что Бог в тьме, Он видит тьму, но Он не признает тьму, Он не называет тьму, Он называет света. Противоположно, то оружие, то, что Он отдал. Поэтому Бог говорит, тот же самый дух веры, в 13 стихе у нас есть. Давайте посмотрим 13 стих. Но, имея тот же дух веры, тот же дух веры, как у самого Бога. У тебя есть тот же самый дух, как у Бога. Какой дух? Дух, который призывает несуществующее в реальность, как существующее. Но, 13 стих, имея тот же самый дух, как написано, я веровал, и потому говорил. И мы веруем, потому и говорим. Пожалуйста, во имя Иисуса я прошу вас, перестаньте говорить то, что ты видишь. Начни говорить то, что ты веришь в сердце. Что ты веришь, начни говорить, что ты веришь. Мы имеем тот же самый дух веры. Ибо написано, веровал и говорил. И мы имеем тот же самый дух веры. Вопреки обстоятельства, вопреки ситуации, мы говорим. На этот стих там говорит, когда мы смотрим не на видимое, но на невидимое. Мы это то, верующие, те, которые от Бога. На что мы смотрим? На видимое или на невидимое? Может быть, видимое в твоей жизни сегодня это ужас. Видимое в твоей жизни сейчас это беднота, безработица. Видимое в твоей жизни сейчас это одиночество. Но мы смотрим на чего? Я не замечаю одиночество. Я говорю, одиночество не, это временное видимость. Но я призываю, я смотрю. Здесь есть изобилие, здесь есть партнерство. Я смотрю на это партнерство, и я призываю партнерство. Если у тебя есть сейчас нищета, Библия говорит, мы не смотрим на временное, на видимое. Это видимое нищета,
no ja смотрю за, не считаю. Я смотрю за, не считаю. И за не считаю есть богатство. Поэтому я вижу богатство. Я не вижу это бедность. Я призываю это богатство в реальность, чтобы заменить то, что есть. Они от мира. Потому мир слышит их. Если ты будешь так мыслить, как Божий говорит, тебя не поймут. Но Иисус говорил, да, тебя не поймут, потому что ты не от мира. О, Господи, я не знаю, как это донести до этих людей. Но Господь, просто открой им глаза, чтобы они видели. О чем речь идет. О чем мы говорим. Хорошо, давайте посмотрим пример одного человека, который имеет другой дух. И дух, мы говорим, откуда ты? Из какого духа ты? Откройте, пожалуйста, числа, 14 главу. Числа, я закончиваю скоро. Числа, 14 глава, 24 стих. Вы знаете эту историю? Это когда выслали выглядатели в Хананейскую землю, чтобы посмотреть, что там. И Калев вместо из 12, Калев видел одну реальность. Вы видите, что он видел на самом деле высокорослые люди там. Вы помните эту проповедь? Но когда он пришел, он не исповедовал это, он не говорил, что он видел высокорослые. Он говорит то, что Бог уже раньше им сказал. Что где нога ваша не ступит, я дам вам. Давайте посмотрим, что Бог говорит о Халеве потом. Что Бог говорит об этом человеке. Давайте посмотрим 24 стих, 14 глава. Но раба моего Халев за то, что в нем был иной дух от мира. Дорогой мой, будь человеком с другим духом, с иным духом от мира. Дух, который живет в тебе, должен отличаться от духа поражения, который в этом мире. Дух, который в тебе живет, должен отличаться от духа неудобств, от духа без успеха, от духа поражения, от духа нищеты, от духа бедности, от духа болезни, от духа бедствия, который в жизни мира. Эти люди, у них были духа бедствия и тревожность. Но Калев, у него был спокойный дух. И Библия говорит, Калев имеет иной дух. И он совершенно повиновался мне. Что значит он повиновался Господу? Он говорит слава Божья. Поэтому в этом заключается его повиновение. Говорит слава Божья. Веду в землю, в которую он ходил. И семья его, наследие его. Несмотря на то, что Халев видел, что люди, которые там живут, сильнее их. Он это не говорил. Он говорил, мы можем, потому что Бог говорит, что мы можем. Поэтому мы возьмем это. Поэтому Библия говорит, у тебя должен быть такой же дух. Мы имеем дух веры, который говорит, я верю. Мы верим, потому говорим. Мы верим, потому говорим. Не говори то, что ты видишь. Говори то, что в твоем духе. А как ты можешь иметь веру? Как ты можешь иметь хорошую веру внутри? Наполни себя Слова Божье. Наполни себя собой говори. Мы от Бога и победили их. Если ты всегда будешь говорить то, что Бог говорит, ты всегда будешь победителем. Бог гарант этому слову. Бог есть гарант этому слову. Не я. От какого духа ты? Откуда тебе знать? Кому ты слышишь? И что ты говоришь. И кто слышит тебя. Что ты говоришь, и кто слышит тебя. Кто тебя слышит?
Многие из нас, которые присутствуют здесь сегодня, мир любит нас слышать. Если мир любит тебя слышать, и они не каются, они только расслабляются и сдаются, ты наслаждаешь миру, значит, ты конченый человек. Ты не той дорогой идешь. Мир должен слышать тебя и рыдать, и плакать. Сожалеть о своих грехах и прийти к Богу. Но если мир тебя слышит, и они тоже радуются, они нету разницы между тобой и миром, все. Должна быть разница между твоей жизнью и твоей жизнью, которая существует в миру, потому что ты говоришь по-Божьему.